Здравствуйте. На телеканале «Новый век» программа «Вызов 112». В студии Эльвира Фазлиева. И сегодня мы покажем, как горели трубы на стройплощадке новой транспортной развязки на улице Болотникова в Казани. Увидела зарево, где детский сад же здесь находится. Он весь в зареве. И для чего эвакуировали жителей соседнего дома. Расскажем, как мужчина попал под колеса на улице Декабристов. Я его только увидел, вот здесь он прям передо мной, вот так руками махал мне, и все, и на капот сел. И как «Мерседес» сбил пешехода на улице Пушкина. А также полицейские задержали в Казани мужчину с тазиком мефедрона. Вот видите, тазик внутри, да, порошкообразное вещество светлого цвета. На свободе он теперь может оказаться ближе к пенсии. Это и не только. Прямо сейчас. Неспокойной выдалась ночь для жильцов пятиэтажки на улице Светлая в Казани. Их пришлось срочно эвакуировать из-за сильного пожара. Он вспыхнул на строительной площадке транспортной развязки в Кировском районе. Пламя бушевало всего в нескольких метрах от дома и достигало высоты 4-го этажа. Как рассказывают жители, стена раскалилась и была реальная угроза перекидывания пламени на жилье. В МЧС приняли решение их вывести. Жильцы были уверены, во время работ повредили газопровод, и поэтому пожар был таким мощным, но в реальности все было иначе. У нас сейчас вообще страшно. У нас прям вся плита нагрелась уже до 5-го этажа. Жители крайнего подъезда начала пожара снимали из окон. На оранжевое зарево нельзя было не обратить внимания. Вскоре стали нагреваться стены. Увидела зарево, где детский сад же здесь находится. Он весь в зареве, я думаю. Сперва думаю, может, от вот этих строительных что-то такое нет. Соседки побежала на 4-й этаж, у нее полыхает кошмар. Я говорю, отойдем от окна, а то сейчас, говорю, бомбанет. Это, я говорю, газ горит, естественно, все вот это вот. Других версий у жителей дома не было. К тому же высота пламени не уменьшалась, несмотря на все усилия пожарных расчетов. Даже не представляю, то ли газ это, то ли что. Трубы только-только паяли. Вот. Трубу они, походу, газовую задели. Там этот же туннель строят под землей. Они уже сколько пытаются остановить, никак не могут. Со скорой боятся, и этот за дом перекинуть. А то, что это жар большой, на дом перекинуть. Для безопасности жителей дома пожарные приняли решение об эвакуации. Собираться и выходить на улицу просили очень быстро. Мы услышали стук. Это бегали здесь пожарники, стучали по дверям, покинуть здание, покинуть квартиры. Некоторые испугались настолько, что боялись даже близко подходить к дому, не говоря о том, чтобы зайти внутрь до окончания тушения. Я не дам, никто туда не пойдет. Свет надо выключить, Саш, давай я сама, я быстро сбегу. Они пробки же не выключили. Я сказала, не дам ключи. С огнем боролись как пожарные, так и рабочие. С помощью тяжелой техники они пытались засыпать песком очаг возгорания и перекрыть доступ воздуха внутрь труб. В них горела пластиковая отделка. Отсюда и столб черного дыма, который был не сильно заметен на фоне темного неба. В 22 часа 53 минуты огонь был полностью потушен. В причинах теперь будут разбираться дознаватели. Рамиль Шайдулин, Дарья Кореева, «Вызов 112». За неделю с 29 апреля по 5 мая в Татарстане произошло 80 пожаров. В огне погибли 3 человека, еще 2 пострадали. Основными причинами возгораний стали нарушения правил эксплуатации электроприборов. Это 21 случай. 17 пожаров вспыхнули из-за нарушения правил безопасности при использовании печей, а 50 из-за неосторожного обращения с огнем. К сожалению, с начала года в Татарстане произошли 2 пожара, на которых погибли 3 ребенка. Главное управление МЧС России по Республике Татарстан предупреждает: родители, помните, прежде всего именно вы в ответе за жизнь ваших детей. Не оставляй детей без присмотра. Объясни ребенку всю опасность игры с огнем. Прямо на пешеходном переходе водитель Део Джентра сбил мужчину, который переходил проезжую часть на улице Декабристов. Удар был не сильный. Автомобиль только тронулся на разрешающий сигнал светофора. Пешеход появился слева, ему оставалось пересечь только одну полосу. Но, по признанию самого водителя, человека он не видел из-за стоящих в соседних рядах автомобилей. Я его только увидел, вот здесь он прям передо мной, вот так руками махал мне, и все, и на капот сел. Водитель Део рассказывает, мужчину увидел в самый последний момент. Хоть скорость была и совсем небольшая, моментально остановиться не получилось. Зеленый загорелся, я же оттуда повернул, зеленый загорелся, я тронулся, поехал. Я в крайнем этом ряду стоял, его не видел.
и он выбежал. Увидеть пешехода, говорит, раньше и не мог из-за стоящих слева автомобилей. Удар был не сильный. Травмы мужчина получил из-за падения на асфальт. Локоть он ударился, когда упал на асфальт. Локтем ударился. Локоть опух у него. Если бы он на асфальт не упал на капоте, если бы остался бы, то, я думаю, нормально было бы, ничего такого. А так, то, что упал, локтем ударился, видимо. Он рукав засучил, у него прям локоть опух. Прибывшие на место врачи скорой помощи пострадавшего осмотрели на месте и с предварительным диагнозом ушиб мужчину отпустили на амбулаторное лечение. От госпитализации он отказался. За него сильно волновалась его знакомая, в сторону которой мужчина и шел в тот момент, когда его сбила иномарка. Он хотел уйти еще до приезда медиков и автоинспекторов. Говорит, отпусти, я пойду. Я говорю, нет. Я говорю, сейчас ты уйдешь. Мне в любом случае надо будет ждать. Сейчас гаишники приедут. Что, куда ты делся? Если я уеду, меня прав лишат. Своей вины в случившемся водитель не видит. Говорит, пешеход переходил на красный свет. Но окончательно степень вины каждого установят на детальном разборе в автоинспекции. Алия Хайрудинова, Дарья Кореева, вызов 112. На улице Пушкина водитель «Мерседеса» сбил 64-летнего мужчину, который переходил дорогу в неположенном месте при наличии подземного пешеходного перехода. В результате пешехода с различными травмами госпитализировали. Степень вины каждого участника происшествия будут выяснять на разборе. Всего за сутки в Казани произошло 85 дорожно-транспортных происшествий, среди которых 2 наезда. 5 водителей сели за руль с признаками опьянения, 6 не имея водительских прав. Тазик мефедрона нашли полицейские у 32-летнего казанца, которого заподозрили в незаконном обороте наркотиков. Его задержали с поличным в тот момент, когда он клал сверток с наркотиками в тайник. Закладку изъяли, содержимое отправили на экспертизу. Исследование установило, что спрятал он 4 грамма мефедрона. Это уже сам по себе крупный размер. И за попытку продажи такого количества наркотиков предусмотрено наказание до 15 лет лишения свободы. Но по сравнению с тем, что нашли в квартире, которую снимал мужчина, это была капля в море. В данной квартире вы проживаете? Нет. Ну, она снимаете вы? Снимаю. Снимаете, да, вы ее? С какой целью снимаете? Для работы. Для работы, да? Какой работы? Хранение? Мефедрона, да? Он уже ничего не скрывал. Признался, основная деятельность – распространение наркотических средств. Сам фасовал их на мелкие партии, сам делал закладки. Его задержали с поличным во время оборудования очередного тайника. Во время проведения осмотра места происшествия сотрудники следственно-оперативной группы установили место закладки с наркотическими средствами. Из тайника был изъят сверток, в котором находилось более 4 грамм мефедрона. 4 грамма считается крупным размером, и за попытку продажи такого количества наркотиков предусмотрено лишение свободы на срок до 15 лет. Полицейские предположили, что это далеко не все, что было у подозреваемого, и решили досмотреть квартиру, которую снимал мужчина. Мы произведем осмотр вашей жизни, то есть согласны с осмотром? Да. То есть у вас там что-нибудь запрещенное имеется? Что? Мефедрон. А где что как лежит? На кухне, в тазике, в шкафу, в пакетах. Искать долго не пришлось. Наркотики были практически везде. На полу. Вот видите, тазик. Внутри, да, порошкообразное вещество светлого цвета. В пакете уже готовые к раскладке свертки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В кувшине лежало то, что еще требовало сортировки. Пустой. Так, вот здесь пакетик в пакетике. Вот здесь один пакетик. Остаток пакетика. Пакетик в пакетике. Еще один пакетик. Вот еще один пакетик. И когда, казалось бы, нашли уже все, полицейским снова попадались емкости с запрещенными веществами. Вот здесь еще. А вот еще. Ложкой. Всего у мужчины изъяли 1 килограмм 831 грамм белого порошка, который, как установила экспертиза, являлся мефедроном. Предварительно установлено, что мужчина является оптовым наркокурьером. В отношении мужчины возбудили уголовное дело по статье «Покушение на сбыт наркотиков в особо крупном размере». На время следствия подозреваемый заключен под стражу. Рания Абдрахманова, вызов 112. Это все, о чем мы успели вам рассказать. Обо всех происшествиях вы можете сообщать нам по телефону 570 50 50 или на мобильный 8 98 69 112 112. Также мы доступны в социальных сетях. Присылайте видео, снятое вами. В студии была Эльвира Фазлиева. До встречи и не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.